основана на реальных событиях. Я сидел за компьютером, за окном моросил дождь. Дом стоял на окраине, вокруг поля и старая проселочная дорога. В такую погоду сюда никто не приходит, да и время было далеко за полночь. И вдруг отчетливый стук в стекло. Сначала тихий, будто кто-то проверял, дома ли я. Потом громче, настойчивее. Я подскочил, подошел к окну и замер. На стекле были отпечатки ладони. Мужской, крупной ладони. Я открыл штору и похолодел. За окном стоял мой брат. Его лицо было мокрое от дождя. Одежда та самая, в которой мы хоронили его год назад. Он смотрел прямо на меня, а губы шевелились, но звука не было. Я отпрянул, сердце колотилось в груди. Решил, что это галлюцинация. Закрыл глаза, открыл снова. Он все еще был там. Только теперь рукой показывал на дверь. Не знаю, что мной двигало, но я пошел открывать. Когда распахнул дверь, никого. Только лужа у порога, и в ней четкие следы ботинок, уходящие по тропинке в сторону поля. Я вышел на улицу, прошел несколько шагов, пока дождь хлестал по лицу. И вдруг услышал его голос, тихий, почти шепот. «Не живи, как я». Я обернулся. Пустота. Только поле, дорога и ночная тишина. Но слова врезались в голову так, будто он стоял рядом. С той ночи я больше не закрываю шторы. Жду, что он еще раз постучит, потому что в его взгляде было что-то незавершенное.